Смотрите, это, значит, американский крейсер. Мне Даша одолжила шапочку. А почему? Потому что обновление 7.6 уже почти что готово. Сейчас мы с вами пойдем в съемочную, где мои коллеги расскажут в дневниках разработчиков, как они тут это все мастерили и собрали это обновление для серверов. Что же оно нам дает? Много очень контента, очень много, потому что, во-первых, легкие крейсера, они готовы. Новая операция, и вы в такую никогда не играли. Ну, вы правда, никогда не играли в корабли ночью. Ну, конечно, если только вы не играете по ночам, но это был каламбур. И арсенал с новыми ресурсами. Собирайте сталь, собирайте уголь, и вы сможете купить на них нужные вам корабли, камуфляжи или части коллекции. А, кстати, съемка уже идет. Наверное, кто-то рассказывает, да, кто-то говорит свою историю прямо сейчас. Открою тайну, как происходит вообще выбор кораблей. Это на самом деле коллективная работа, в которой участвуют наши историки, наши компетентные специалисты, которые разбираются в военно-морском деле. И после этого они попадают к нам в геймдизайн, где мы их уже настраиваем. Чем мне запомнилась работа над американскими легкими крейсерами? Они очень приятные при настройке, потому что большинство из них это действительно железные корабли, которые были построены, то есть можно найти какие-то референсы. Сами инженерные решения, которые применяли американские кораблестроители, они очень эстетичны, у них есть своя железная харизма. Основой в статье про американские легкие крейсера у нас служит то, что у нас изначально есть 4 новых корабля и один старый Кливленд, который переместился с 6 на 8 уровень. Они являются опорой команды, так сказать, поддержкой ваших союзников. Почему? Потому что эти корабли обладают довольно большим набором снаряжения. Радиолокационная служба, гидроакустический поиск и заградительный огонь, и все это в разных слотах. А если вы доходите до 9 и 10 уровня, то вам понадобятся довольно длинные пальцы, чтобы играть на них. Ведь у этих кораблей будет аж 5 слотов снаряжения. Мы сами пробуем сыграть на этих кораблях. Мы играем не один десяток боев, чтобы понять, как же это на самом деле играется, как же игроки будут чувствовать себя на этих кораблях. Так что все описание, которое вы сможете прочитать в патчноутах и нашей специальной статье, это все проверено на нас и опробовано. У нас в кораблях есть добрая традиция отмечать большие значимые национальные праздники повсеместно. Все вместе мы праздновали китайский Новый год, все вместе мы отмечали конец войны в начале мая, и точно так же все вместе мы отметим 4 июля, День независимости Соединенных Штатов. Помимо таких классных бонусов, как утроенный опыт за первую победу и более дешевый перевод обычного опыта в свободный, вы сможете, например, выиграть скин на Балтимор. Скинофляж Балтимора является продолжением линии, начатой на Кливленде. Было создано несколько быстрых рендеров на корабль в разных ракурсах, чтобы понимать полную картину, как выглядит весь образ корабля. И пошла работа по прорисовке. Сначала были набросаны основные линии вдоль борта, и фоном под основные блоки подкладывался американский флаг. Пожалуй, самая яркая часть корабля – это его именно бортовой декор, разбит на множество линий, имеет некоторую ступенчатость. И для бортового декора в основном используются референсы, которые мы почерпнули из архитектуры ар-деко начала 20 века. К началу июля мы подготовили для вас переделанный порт Нью-Йорк под ночной. Я принимал участие в разработке этого порта и принимал ключевые решения по его переделке. Мы начали с того, что переделали все дома в Нью-Йорке и сделали им светящиеся окна, а большинство окон уникальные, чтобы они смотрелись разными и не было скучно. Мы прорабатывали глубину города и сделали несколько вещей, чтобы дома смотрелись глубже, чтобы они не были все только на переднем фоне.
Нам дали список уникальных мисковых объектов, которые должны быть в порту Нью-Йорк. Это Boeing 314, который летает над вами. К нему также прикреплен звуковой объект, звуковой эмиттер, чтобы звук не был в одном месте, а Boeing в другом. Также в порту стоят Buffalo, Dallas и Des Moines. Это боевые игровые корабли, но с уменьшенной детализацией, чтобы экономить ресурс самого порта и поставить туда больше уникальных других объектов. Я готовил к выходу Арсенал. Это новый инструмент внутри игры, в котором игроки могут обменять свежеприобретенный уголь и сталь на контент, который уже достаточно давно был для них закрыт. Например, наградные корабли или боевые сигнальные флаги или элементы коллекции. Чтобы как-то уравнять цены между очень активными игроками и менее активными игроками, мы придумали систему купонов. Купон — это единоразовая скидка на какую-либо покупку внутри Арсенала. У нас было довольно долгое и активное обсуждение того, как должны называться ресурсы, потому что с точки зрения геймдизайна не принципиально, как они называются, ведь это просто ресурс. Мы реально пытались выбирать из одинаковых, серьезных достаточно вариантов, которые использовались на флоте, потому что наши господа историки были очень недовольны, если бы мы туда ракушки нарисовали. Я надеюсь, что мы сделали классный инструмент, и все игроки смогут найти в Арсенале что-то полезное и приятное лично для них. Помимо этого, в обновлении 7.6 чуть-чуть прямо перед 4 июля мы дадим скидки на прокачиваемые американские крейсера. Вы сможете купить их дешевле в серебре. В патче 7.6 мы готовим новую операцию, в которой мы применим ночной бой и осветительные бомбы. Первоначальный вариант сигнальной ракеты включал в себя одну ракету, которая летела как практически в жизни. Но как только мы посмотрели все в игре, стало очевидно, что одной сигнальной ракеты будет мало. Поэтому мы сделали 5 сигнальных ракет в пучке. Сделав связку из 5 ракет, мы поняли, что ракеты летят, они светятся, но света на воде и на кораблях нету. И поэтому мы добавили специальную технологию, которая называется Dynamic Light, динамическое освещение. Это было весьма непросто, но мы добились качественного результата. Работа над этой операцией у нас заняла около 3 месяцев. Причем это работа нескольких сразу людей. Это и эффекты, и погодные эффекты, и новые механики. А подробности об этой операции вы можете узнать в следующем видео. Интересные игры, веселых боев, и не стесняйтесь оставлять отзывы. Нам важна ваша обратная связь, и мы читаем ее чаще, чем вы думаете.